Всем привет, с вами Кофи, и сегодня мы будем летсплеерить в аватарии номер два. У нас, как видите, загружается аватария. И сегодня мы будем в ней летсплеерить. Так что ж, давайте зайдем в эту замечательную игру. И будем сегодня опять же таки снимать летсплей. Так, давай грузить, Закрыть закрыть. В Атарии вышли новые прически. А так что сегодня я вам продемонстрирую. Но, но сейчас я новые прически не буду делать, потому что... Вы ну, что они сейчас довольно-таки ну, типичные, как бы, да, типичные довольно-таки, и они практически сейчас у всех есть. Но, ну, как видите, у меня сейчас была не такая прическа, а у меня прическа сейчас, она прогрузится вот такая вот. Вот. Ладно, пошлите в салон красоты. И посмотрим, какие у нас там есть причесочки. Так, грузись быстрее, быстрее. О, так. Вот, давайте сядем на креслице, как элегантные. Так. Угу. И прически. Во-первых, появилась такая прическа. Это какая-то женская прическа. Не понимаю, просто смотрите. Это, ну, с какого-то вида она и мужская, но у нас 40 золота. но сейчас дальше у нас причесочка. это прическа за 50 наш стоила 40. Блин, какашки. Ладно. Вот это вот за 3500 серебра. Вот. И вот такая, вот так вот она выглядит. А, ладно, давайте что ж, давайте дальше и давайте, может у нас есть кто-то в приятелях, не знаю. У нас есть Милашка онлайн, давайте ее найдем. А, да уж, да и тут и Екатерина, Екатерина. Так, привет. Давайте ей напишем привет. Она, мне кажется, у нас никак не отреагирует, мне лично так кажется. Да. Короче, и вот там милашка. Давайте действия... Ладно, не будем, она нас уже приняла. Так, действия. При, а, пожать руку. Так. Ну, давайте встанем. Смотри на Милку. Давайте посмотрим. А, в паспорте она будет то же самое? Нет. Ой, а чё ты? Давайте напишем, это моя одноклассница. А чё ты с розовыми волосами? Да. Да, отлично. А что ты с розовыми волосами? Отлично просто. Мне просто неудобно писать левой рукой. Так, паспорт. Ого, 500 золотых парочек на магазинах аватарии. Извините, у меня немножечко трясется рука. Да, у меня, кстати, раньше был титул, там, где, типа, жена, там, типа, вот, знаете, то, что вот, вот у меня, кстати, вот мои награды. Кому интересно. Вот. Угу. Ладно. Может, она написала? Нет, Екатерина, смотри на Милку. Милка это Милана. А Екатерина это Катя. Так, давайте пошлите в кутюре, помечтаем о нарядах. Вообще собираюсь копить золото, чтобы не ложить голоса, и к лету накопить хотя бы каких-нибудь 300 золота. А так. Нет, такой, нет, такой тоже нет. Давайте такой вот. Папа. Посмотрим, как у нас это все получится, наше дело. Так, красненький. Угу. Нет, это вот красненький. Вот это вот. Подождите, где это? Вот это вот. И вот это вот красненькое. Дальше, низ. Эти штаны стиляга. А, и тоже красненькие. Дальше, обувь стиляга, и тоже красненький, и я бы еще хотел эти очки, либо вот это. но в принципе, этого не видно. Хотя, да, этого не видно. И вот так вот. И всего мне на такой костюмчик надо 72 тысячи и 80 золота, плюс еще V50 золото. А сколько это будет стоить? Блин, я дебил, не могу посчитать 80 плюс 50, что считаю 50 поделить на 8, что-то тупой, да? Это получается 130 золота мне надо потратить на вот этот костюмчик, но я думаю, будет какая-то акция на VIP еще раз, да, потому что вот недавно была акция на VIP. Ээээ, ладно, давайте по сходим. А, кстати, подождите, подождите. Секс угу. а, реклама или мат и так мат или оскорбление, мат или оскорбление, реклама или ссылки, э, мат или оскорбление. Вот еще поищем Лянька. Так, у меня что-то рука зачесалась, зачесалась, да. Давайте еще, ого, и меджу комфорту. Угу, а у меня сколько? Подождите, а вот... Ага, угу, так. Ладненько. Угу. Конкурс красоты с призом. Это у нас реклама или ссылки. Реклама или ссылки. Реклама или ссылки. Ре... Так, а вот это уже вот э, спам. Спам. И еще раз спам еще раз спам. Это просто ужас какой-то. Это ж надо быть таким человеком. Кому место за подарок? Мошенничество. Мошенничество. Это тоже мошенничество, кстати, да. Я надеюсь, что завтра мне придет побольше репутации, потому что моя история репутации. Это просто что-то с чем-то. Смотрите, сначала у меня минус 3, минус 3, потом эти все восстановились, потом минус 3 репутации, потом плюс 3 репутации, потом минус 3, потом плюс 3, минус 3. И в итоге у меня сейчас 0. Опять же, вернулись к нулю. Вот я хочу стать хотя бы... Хотя бы наблюдателем. Или хотя бы бонусом в колесе к фортуну. Но больше всего я хочу стать гражданином. Потому что 5%. И бонус в рейтинге. Но это мне не надо. Вот. Особая звездочка событиях И я хочу больше всего стражем. И э, э, бонус... Нет. Стражем, граждан, гражданином и блюстателем. Все. Больше я ничем не хочу. Но еще я хочу наблюдатель повышение вероятности да так что вот а тут у нас эмоции взаимодействия с игроками возможность ломать вещи возможность так создание событий штраф в рейтинге активность возможность развивать отношения Злодеи, штраф в колесе фортуны. Мятерник, возможность участия в мини-играх. Ты изгой для всех. <звёк> <звёк> Нет. И все. На этом пора заканчивать данный летсплей. Думаю, вы сказали. Всем спасибо за просмотр данного видеоролика. С вами был Кофи. Всем пока, ребят, и всем удачи!